Благословен Бог наш, всегда ныне присно и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесный, утешитель Тебе души. Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Спаси меня, Боже, ибо воды дошли до души моей, я погряз в глубоком болоте и не на чем встать. Вошел во глубину вод, и быстрое течение их увлекает меня. Я изнемог от вопля, засохла гортань моя, и истомились глаза мои от ожидания Бога моего. Ненавидящих меня без вины больше, нежели волос на голове моей. Враги мои, преследующие меня, несправедливо усилились, чего я не отнимал, то должен отдать. Боже, Ты знаешь безумие мое, и грехи мои не сокрыты от Тебя. Да не постыдятся во мне все надеющиеся на Тебя, Господи Боже сил. Да не посрамятся во мне ищущие Тебя, Боже Израилев. Ибо ради Тебя несу я поношение, и бесчестием покрывает лицо мое. Чужим стал я для братьев моих, и посторонним для сынов матери моей. Ибо ревность по доме Твоем снедает меня, и злословие злословящих Тебя падают на меня». И плачу, постясь душою моею, и это ставят в поношение мне. И возлагаю на себя вместо одежды вретище, я делаюсь для них притчею. А мне толкуют сидящие у ворот, и поют в песнях пьющие вино. А я с молитвою моею к Тебе, Господи, во время благоугодное, Боже, по великой благости Твоей, услышь меня в истине спасения Твоего. Извлеки меня из тины, чтобы не погрязнуть мне, да избавлюсь от ненавидящих меня и от глубоких вод, да не увлечет меня стремление вод, да не поглотит меня пучина, да не затворит надо мною пропасть зева своего. Услышь меня, Господи, ибо благо милость Твоя, по множеству щедрот Твоих призри на меня, не скрывай лица Твоего от раба Твоего, ибо я скорблю, скоро услышь меня». Приблизься к душе моей, избавь ее, ради врагов моих спаси меня. Ты знаешь поношение мое, стыд мой и посрамление мое, враги мои все пред тобою. Поношение сокрушило сердце мое, и я изнемог. Ждал сострадания, но нет его, утешителей, но не нахожу. И дали мне в пищу желчь, и в жажде моей напоили меня уксусом. Да будет трапеза их сетью им, и мирное пиршество их западнею. Да подморчатся глаза их, чтобы им не видеть, и чресла их расслабь навсегда. Излей на них ярость Твою, и пламень гнева Твоего да обымет их. Жилище их да будет пусто, и в шатрах их да не будет живущих.
Ибо кого ты поразил, они еще преследуют, и страдания уязвленных тобой умножают. Приложи беззаконие к беззаконию их, и да не войдут они в правду твою. Да изгладятся они из книги живых, и с праведниками да не напишутся. А я беден и страдаю, помощь твоя, Боже, да восставит их меня. Я буду славить имя Бога моего в песне, буду превозносить его в словословии, и будет это благоугоднее Господу, нежели вол, нежели телец с рогами и с копытами. Увидят это страждущие и вразумятся, и оживет сердце ваше, ищущее Бога, ибо Господь внемлет нищим и не пренебрегает узников своих. Да восхвалят его небеса и земля, моря и все движущиеся в них, ибо спасет Бог Сион, воздаст города Иудины и поселится там и наследует его, и потомство рабов его утвердится в нем, и любящие имя его будут поселяться на нем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Верим Господу помолимся! Господи, помилуй! Господу помолимся! Господи, помилуй! Божьей Церкви и соединение всех Господу помолимся. Господи, помилуй. Благорастворение воздухов и изобилие плодов земных в временах мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. Утешающих, недугающих, страждущих, плененных о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, в гневе прощения своего умолите нас грех ради беззакония наших. Но милости и щедроты свои от века сущие, помянуйте и помилуйте нас, Господу помолимся. Господи, помилуй. Помилуйте завет свой же к Ною, и не растлите безгодную мокротою и мрачным злорастворным воздухом и темным углою землю, и нищих людей своих, но милости напощадите и достояние свое. И солнцу плодоносными лучами и мирной теплотой воссияйте на землю повелите. Господу помолимся. Господи, помилуй. Если повелите облаком пристати от безгодного дождя и мраком разытися, светости же солнечной воссияйте. Господу помолимся. Господи, помилуй. Если пощадите люди и скоты и всю землю сию, и не растите ее безгодным дождяным влиянием. Господу помолимся. Господи, помилуй. Если подайте благорастворенное ведро достоянию своему и умножите плоды земные. Господу помолимся. Господи, помилуй. Не по грехам нашим воздайте нам и казните нас, но по велице милости своей и по многим щедротам своим явите на нас скорое свое человеколюбие и благость. Господу помолимся. Господи, помилуй. Если не раскрытие плоды и семена земная грех ради наших безгодным дождевным влиянием, но вольным бедром пощадите и угобзите я нищих ради людей своих, Господу помолимся. Господи, помилуй. Если о благоприятном быть и молитвам нашим, и избавите нас от глада, губительства, труса, потопа, огня, града, меча, нашествия наплеменных и междоусобной брани, и всякие смертоносные язвы, Господу помолимся. Господи, помилуй. Отпустите нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси и помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию со всеми святыми, помянувшие сами себе, друг друга и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господь, всякое
Тебе слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне преисно и во веки веков. Аминь. О Господи, вися нам благословен гряды, и во имя Господне исповедайтесь, Господи, яко благ, яко век, милость Его. Владычице Мария, причисти сируце, милостил воздети к Сыну Твоему и Богу, еже подати ведра и пищу верным рабом Своим. Подашь нам ведра и воздухи благорастворенные, обилие же и верю, милости ныне и присно во веки веков. Аминь. Не презри всех нищих, Богородице, Владычице,
и не мескать будет воздыхание наше. Но моли Сына Твоего прилежно подать и ведра земли, и людям Твоим верю милость. Я
превыше небесной и поднебесной воды, и теплоту солнечную, тем же молим Тебя, обоих по мере требования, даруй нам в пользу рабом Своим. И ныне слава Отцу и Сыну и Святому Духу, исповедующим Твое Величество, Строителю все твари Христе, содержая скипетр от небесной, и окормляя всю тварь, подаст благорастворное воздухи и обилие земли милолитвами пречистой Твоей Матери, и ныне и пресной во веки веков. Аминь. Великое дерзновение и маши, родшемуся из Тебе, яко никто же им тем же, тем, владычица, молися о рабех Твоих, избавите нам от глада и от нашествия на племенник и племенник. Избави от бед, рабы Твоя, много милость Тебе, якому усердно к Тебе прибегает. К милости Твоему избавителю всех владыца Господа Иисусу. Спаси от бед, рабы Твоя, Пресвятая Богородица Деву, яко мы все по Боге к Тебе прибегаем, яко в нерушимости не предстательницы. Боже, светом Твоим Боже, утренней щерки души любовью озари, молюся, Тя видите славе Божией, истинного Бога, от прока греховного взаимо. Помилуй нас, Господи, люди согрешившие, плавающим пристанище и надежды, ненадежды в Христе, и князей, и утверждения, и люди, и всех христиан в бедах скорой, послушателю услыши, и нас ныне, и подашь ведра плодоношению земли. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, врачу болящих и скорбящих, утешителю небесной Царю Христе, прежде с высоты святаго Твоего жилища, и услыши плач и стенания рабов Твоих, и яко щедрый подашь ведра к плодоношению земли, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Скоро прими, Госпоже, молитву рабов Твоих, и не поминающий наше бесчисленное злое, и спроси нам, Дева, ведра на пользу плодоношению его земли. Избави от бед, рабы Твоя, много милости Тебе, якому усердно к Тебе прибегаем, к милосердному избавителю всех владыце Господу Иисусу. Спаси от бед, рабы Твоя, Пресвятая Богородица Деву, якому мы все по Боге к Тебе прибегаем, яко к нерушимой стене предстательницы. Житейское море, возлезаемое зря, тому пристанище Твоему притеку в приюте. Возведи, отвижи, вот мой, много милостивее. Помилуй нас, Господи, люди согрешившие. Молением пророка Твоего, Господи, и затворилась и небеса 3 лета и месяц 6, познание и покаяние противные, и Боже, ныне от нас, Господи, не истязуй, но милостью Твоей ущедри нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, прими разбойничье покаяние Христе, и того единим часом спасы, вопиюще, помяни имя спаси во царстве, и ныне в покаянии те припадающие пощади, помилуй ныне присно веки веков, аминь. Помолись о нас, владычица, к Сыну Твоему и Богу, и да не якоже приное влиянием водных грехи ради наших растлит нас, но яко же они невидены, покаявшиеся, помилуя. Избави от бед, рабы Твоя, много милостиве, яко мы усердно к Тебе прибегаем, к милосердному избавителю всех владыце Господу Иисусу. Спаси от бед, рабы Твоя, Пресвятая Богородица Деву, яко мы все по Боге к Тебе прибегаем, яко к нерушимой стене и предстательнице. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй.
Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе, друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим. Царь мира и спас душ наши, Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Не отрени до конца согрешившие люди Твоя, Владыка, они же остави милости и щедроты Твоя от нас, но яко бездна сы щедроты милосердия пучина, прими мольбы наши, избави нас от належащей беды и нужды, един боеси благоуведлив. На небо очи мои возвожу к Тебе, слове ущедримя, да живу Тебе. Помилуй нас уничиженных, устрояя благопотребное Твое сосуды слове. Святому Духу всякое всеспасительная вина, аще коему сеть по достоянию дыхнет, скоро вземлет от земных, воспиряет, возвращает, устрояет горе. Прокимен глаз четвертый, спаси мя Боже, яко мне душа воды до души моя. Спаси мя Боже, яко мне душа воды до души моя. Угле Бог, все темени глубины, несть достояние, постояние. Спаси мя Боже, яко мне душа воды до души моя. Спаси мя Боже. Господу помолимся, Господи, помилуй. Яко святый Боже наш, во святых почивающих Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание дохвалит Господа. Всякое дыхание дохвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его в утверждении силы Его. Всякое дыхание дохвалит Господа. Всякое дыхание, Господом, слышали святаго Евангелия Господа Бога, молись. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышав святаго Евангелия, мир всем. Мир Духе Твоему. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Он мне, рече Господь, спросите, дано будет вам, ищите и найдете, стучите и отворят вам, ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Если между вами такой человек, который, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень, и когда попросит рыбы, подал бы ему змею. Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст вам благо просящим у Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Отче, Слове и Души, Троица, Святая, очисти множество грехов наших, и ныне присно во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве очисти множество грешений наших, помилуй мя Боже, повелися милости Твоей, множество щедрот Твоих, очисти беззаконие мое. Страшен еси, Господи, и кто стерпит праведный Твой гнев, или кто Тебе умолен благи, и людях согрешивших, согрешивших, и отчаявшихся от токма небесные ангелы, и начало, и власти, престолы, и господства, и херувимы, и серафимы, непрестанно Тебе вопиющие, Владыка, дела руку Твою не презри, но за милосердие Твоей милости спаси люди Твои, и град и весь нашу погибающую. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресне во веки веков. Аминь. Никто же притекает к Тебе, посрамлена Тебе исходит чистая Дева Богородица, но просит благодати и приемлет дарование на пользу прошение.
Спаси, Боже, люди Твои, благослови достояние Твое, посети мир Твой милостью и щедротами, возвыси рог христиан православных и не спаси милости Твоя богатая. Молитвами все пречистые Владычицы нашей Богородицы и Пресной Девы Марии, силой честного Стоящего Креста, предстательцы честных небесных сил, бесплотных честного славных пророков, предтечи и крестителей Иоанна святых славных и всепальных апостолов, Иисуса святых отец наших и вселенских великих учителей, святителей Василия Великого, Григория Богослова, Златоустого, Иисуса святых отца нашего Николая, архиепископа Реликийского чудотворца, святых равноапостольных Мефодия Кирилла, учителей славянских, святаго благоверного князя Владимира и блаженной княгини российские Ольги, Иисуса святых отец наших всей России чудотворцев Михаила, Петра, Алексеона, Филиппа, Ермогена, Иннокентия, Иоанна, и святых новомучеников и исповедников церкви российские, святаго священномученика Анфима, епископа Никомедийского, Климента, епископа Анкирского, и святые мученицы Префальной Ефимии, и святые праведные княгини Ольги во святом крещении Елены, их же и память ныне совершаем, и святых праведных Богу Отец, Акимон, и всех святых, молим Тебя многомилостиве, Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щедротами человека, любим и ненародного Сына Твоего, с ним же благословенный си, со пресвятым и благим и творящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Раздадите нам, попишься, грело ангел, преподобный мудрых халдейши, опаляющие, веление Божие, мучители увещава перейти, благословен есть Божий Отец наш. Помилуй нас, Господи, люди согрешившие, никогда же отлучайся нас, спаси щедрый, яко пастырь овец своих, но присно с нами неотступно пребывая, от всяких бед свободи верно ти, от сердца вопиющих, благословен есть Божий и препрославленный, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты, Боже, всесильный, и Царю Пресвятый, пропны небо, яко кожу, и море песком оградивый, пасли нам теплоту солнечную и благорастворенные воздухи, верно Ти вопиющим благословенный си Божий и препрославленный ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Научи, Владычица, язык мой, глаголоти полезное, надежде всем концам земли, и молись Сыну, Сей Богу, подати ведра на землю, и ущедрите Христу вопиющий, благословенный Божий и препрославленный. Благословят ведра бы Твоя много милостиве, якому усердно к Тебе прибегаем, к милости Богу Избавителю всех владыцы Господу Иисусу. Спаси от ветра бы Твоя Пресвятая Богородица Дева, яко мы все по возе к Тебе прибегаем, яко к нерушимой стене и предстательнице. Помилуй нас, Господи, люди согрешившие, чьи рабы и создания есть мы, не Твои ли? Привечный Боже, услыши оба наши молитвы худые и отпусти, и спусти ведра на землю и росу полезную, да Тебя превозносим во все веки, и слава Отцу и Сыну и Святому Духу, рекой си милости Владыка, наказывая нас покаянию, ищите и обрящите, толсите и отверзится Вам, просите и примите, тем же к Тебе припадаем и прилежно молим, пощади нас, милостиве превозносящих Тебя во все веки, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Чистя, Владычица, Богородица, избави молитвами все люди своя, и от страсти и брани всякие, подающие обильные милости и плоды, на пищу штущим Тя и превозносящим во все веки. Твоя ветра бы Твоя много милостиве, яко мы усердно к Тебе прибегаем, милостивному избави.
выше мы сильнее предстательницы. Бога человеком невозможно видеть, но не Боже без печенёнки взирать. Тобою же всечисто явися человеком, Слово воплощенное Боже величающе, с небесными воитя ублажает. Помилуй нам, Господи, люди согрешившие. Павел, покаявся от гонительства, сосуд избранен быть Тебе, Владыце и Богу всех, и мы, грешно надеющиеся Твоему милосердию, в покаянии Тебе вопием. Прости вся согрешение наше, и паси ведра земли и росу благую и полезную молитвами пречистой и матери. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, о верховный ученик Твой Петр, трижды отвергся Тебе, плачем горьким о вреде у Тебе, милосердие Христе прощение. И мы, того ревнующие покаянию Тебе, о умилении, со слезами вопием согрешихом, прости милосердие и избави нас от всякого зла молитвами пречистой Тебе Матери, ныне и присно веки веков. Аминь. Избави нас пречисто от всякого злага обстояния, от безгодного влияния дождевного, нашедшего ныне на нас, и вопроси свыше у Сына Твоего и Бога подать и благовременное ведро рабом Твоим своим, и изобильный плод земны на пищу людям, да Тя непрестанно величаем. Слове от ветра бы Твоя благомила себе, яко усердно к Тебе прибегаем, милосердному Избавителю Всевладыце Господу Иисусу. Спаси от бед, рабы Твоя, Пресвятая Богородица Дева, яко мы все по Бозе к Тебе прибегаем, яко к нерушимой стене и предстательнице. Достойно есть якова истину, блажите Тя, Богородицу, Пресноблаженную и преднепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без извинения Бога Соворожую, сущую Богородицу Тя величаем. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже и си на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь. И остави нам долги наши, яко уже мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царство, сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого ботвида недоумеющий, сию Те молитву, яко Владыце грешные приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, помилуй нас. На Тя Бога Богом, не прогневайся на низилу, ниже помяни беззаконие наше, но презрей ныне, яко благоотробен, избави нас от рак наших. Ты бо еси Бог наш, и мы люди Твои, все дела руку Твои, имя Твое призываем, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Милосердие от двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющиеся на Тебя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты боишься спасения рода Христа.
обратите от нас всякий гнев свой, праведно движимый на нас, и простите нам всякое согрешение, вольное и невольное, и помиловайте нас, недостойных рабов своих, в сердце сокрушенном рцемси. Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, веже, услышите Господу Богу глас молитвы наши, и помиловайте нас, и послайте благовременное ведро на земле, и утешите нас, скорбных рабов своих, рцемси, со слезами услыши милости мне. И помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Собирая горы в облаце, от конец земли, повелением Твоим удержи я, и пусти ведра на земли. С умилением молимтесь, а всещедрый Владыка, услыши милостивно, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Призывая воду морскую и сию паки всемогущие, силою Твоей удержать им моги. И просветите поднебесную, в покаянии молимтесь, а милостиве Господи услыши, и человеколюбно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ветра вольные пусти, Господи, на земли, и от истления скоро избави нас болезненным сердцем молимтесь, услыши щедротно, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Посещая землю, умножая житое я, прозябая же пажить скотов и траву на службу человекам, помилуй человеке и скоты и запрети безгодному дождевному лиянию солнцу же благовременного сияти на земле, и умножите плоды, и я повели, молимтеся. Благоутробни, Господи, услыши, яко благ помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко отче нам, Господей своих, так очи наши к Тебе, Боже наш, верою взирают, донде же ущедрешены, тем же не погуби нас безмерную мокротою, но милостивым презри на нас, ведом и щедротно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сивай солнце на злые и благие, подавай ведра и росу плодоносную и благорастворной воздухе на пользу созданию Твоему. Не яростью Твоею накажи нас, но милостивно умножи семена земные и плоды я. В покаянии молимтеся, человеколюбщий Господи, услыши. И яко щедр помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Одеяйся светом, яко изою, воссияй свет солнечный на земли нашей, и суши излишнюю мокроту и я, ко изобильному плодоношению молимтеся, услыши милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не помяни беззаконие наших владыка, чьего беззаконие над решением тоже постоит пред Тобой. Но скоро да предварятны щедроты Твои, Господи, яко нищахам взяло, да не растлит нас безведрие, и до конца да не погубит, молимтеся. Скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Упование и спасение православно на Тебя верующих, Господи, избави весь сию от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия на примерных между собой брани и всякие смертоносные язвы, милости, и тих, и благоуветлив будет человека, любящий о грехах наших, и помилуй нас, и отврати весь гнев Твой, праведно движимый на нас, и избави нас надлежащего праведного крещения Твоего, и просвети благодатью Твоей всю поднебесную плодоношению земли, и к окормлению жития нашего рцем все со слезами, Господи, святый, скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. С умилением все колено преклонше, Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыка, Господи Боже наш, древнего ревнителя Ильи, пророка Твоего, мольбу послушавы, еже на время дождь удержать и изволивай ныне, человеколюбивый, творчий и милостивый Господи, призри на нас смиренных и недостойных рабов Твоих, смиренных мольбы,
и яко щедры презри наше прегрешение и умолен быв от самого Твоего человеколюбия. Подаши ведра достоянию Твоему и солнце просвети на требующие и просящие о Тебе милости. Возвесели лице земли нищих ради людей Твоих, владения же и скот, и иных всех животных, и же насыщающий Твоим благоволением, и даешь и пищу им во благо время. Ей, Господи Боже наш, не отрини вообще мольбу нашу, не же посрами нас отчаяния нашего, но пощади нас по милости Твоей, и посети щедротами Твоими, исчезают во всуе дни наши, и оскудевает в болезни жизнь наша. Не погуби, убо нас, беззаконие ради наших, имя же негодование и ярость Твою на себе привлекохом, но сотвори с нами по тихости Твоей и по множеству милости Твоя, всего душею сокрушенную и духом смиренным пред Тобою припадаем, и яко рабы непотребные паче же, большие казни достойны, покаяние умиленно Тебе вопием, согрешихом и беззаконовым, и прегрешихом во всем заповеди Твоем приступающим. И сего ради вся, я же не наводишь на нас истину и судом наводишь, но не до конца тлению, гладу же и погибели предашь нас, не же да потопит нас буря водная, но во гневе милости помяни и ту нещедрот Твоих ради умилостивися. И Твое создание, и дело руку Твоих, яко благ помилуй, и от всякого зла скоро избави. Твое боязнь же миловать и спасать, и над Божьей нашей Тебе славу посылаем Отцу, и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.